далекое будущее, дальний космос, межгалактический турнир. Его победителем станет самая дружная, самая эрудированная, самая сплоченная, одним словом, звездная команда. Здравствуйте! Всем привет из главного диспетчерского пункта. За его электронным пультом я, Большой Навигатор. Рад встрече с любознательными эрудитами. Напомню, самой звездной команде, самому лучшему из экипажей достанутся наши призы. Вот такие портативные компьютеры-ноутбуки. Красота, правда? Можно на них век любоваться. Но пора проверить, кто же вышел ко мне на связь сегодня. Итак... На мониторе главного диспетчерского пульта вижу экипаж плазменного звездолета «Ветер моря». Экипаж, смотрим досье, Яна, Юлия и Андрей. Давайте познакомимся с ними поближе. Это Яна. Яна занимается карате, посещает кружок изобразительного искусства и увлекается судомоделированием. Удачной тебе игры сегодня, Яна. А это Юлия. Юля ходит с родителями в походы в горы и мечтает, чтобы ее отправили в детский оздоровительный лагерь. Ну что ж, пусть твои мечты, Юлия, сбудутся. И тебе удачной игры. И, наконец, капитан команды Андрей. Андрей обожает пиццу, мечтает побывать в Италии и отведать пиццу там, на родине этого блюда. Привет экипажу звездолета «Ветер моря». Теперь давайте знакомиться с вашими соперниками. На мониторе появился звездолет «Заря». Смотрим их досье, экипаж... Дмитрий, Анастасия и Эдуард. Давайте познакомимся поближе с ними. Это Дмитрий. Дима любит лепить из пластилина, собирать что-нибудь из конструктора и смотреть фильмы о Великой Отечественной войне. Приветствую тебя, Дмитрий! Удачной тебе игры! А это Анастасия. У Насти дома живут кошка, хомяк и 4 шиншиллы. Впрочем, это не мешает Насте мечтать о собаке породы хаски. Пусть твоя мечта сбудется, Анастасия! И, наконец, капитан команды Эдуард. Эдуард, как он сам говорит, простой школьник. Ему нравится изучать историю, географию и астрономию. Приветствую экипаж звездолета «Заря». Перейдем к правилам. Смотрите. В каждом раунде у вас будет по одному аккумулятору. Вот эти индикаторы показывают, что сейчас аккумуляторы заряжены полностью на все 100 единиц. Предположим, очередь ответа вот этой команды. Пока ответ не получен, зарядка батареи уменьшается. Но вот прозвучал верный ответ. И тут же начинает расходоваться аккумулятор их соперников, что и показывает индикатор. Когда зарядка иссякнет, связь прервется. Времени на раздумье не теряйте. Не знаете ответа, вылетайте из игры. Все понятно? Тогда 34-ю игру третьего межгалактического турнира экипажей звездолетов объявляю открытой. Первый раунд, друзья! Вперед! Сразимся в полную силу! Друзья, половина всех видов млекопитающих, обитающих на территории нашей страны, это отряд грызунов. Отряд грызунов очень многочисленный, поэтому, думаю, особых сложностей первый раунд вам не доставит. Итак, перечисляем грызунов. Сразу напомню, отвечает тот, перед кем загорелся экран с его именем. Сегодня первый раунд у нас начнет экипаж звездолета «Ветер моря». Яна, прошу, твой ответ. Морская свинка. Верно. Тушканчик. Обитает в степи и пустыне. Андатра. Она же мускусная крыса. Мышка. Все верно. Например, домовая мышь. Хомяк. Роет длинные норы со множеством коридоров. Крот. Нет, крот к грызунам не относится. Слепыш. Да, степной житель. Мышка-малютка. Самый мелкий из грызунов. Бобер. Обитает на берегах водоемов. Белка-летяга. Умеет поворачивать в полете. Белка. Который обитает в наших лесах и парках, да. Песчаница. Точнее, песчанка. Мелкий грызун с длинным хвостом. Крыса. Все верно, дальше. Дегу. Грызун родом из Чили. Шиншилла. Тоже живет в Андах, да. Бобер. Уже называли. Ёж. Нет, еж не грызун. Давай другой ответ.
Тушканчик. Уже называли тушканчика. Соберись. Еще один вариант. Вылетаю. Стоп. Аккумулятор звездолета «Ветер, море» пуст. Связь прервалась, изображение экипажа исчезло. А в аккумуляторе космолета «Заря» осталось 17 единиц зарядки. И этот не до конца разряженный аккумулятор они смогут использовать в суперигре, если, конечно, туда попадут. Это будет понятно после 3-го раунда. А сейчас нас ждет 2-й раунд. Друзья, многие виды работ человек выполняет, находясь над поверхностью Земли. Вы наверняка не раз видели, как работники коммунальных служб борются с сосульками, свешивающимися с крыш многоэтажных домов. Согласитесь, эта работа происходит над уровнем Земли. А кто еще работает над Землей? Дмитрий из экипажа «Заря», прошу, тебе слово, начинай. Дельтапланерист. И это не работа. Кто работает на дельтаплане, уточни. Акробат. Другой вариант дал. Хорошо, предположим, он работает в цирке. Космонавт. Отлично. Стюардесса. Конечно. Пилот. Верно. Дальше. Рекламщики. Это кто такие? Они же в небе как-то на телевидении же делают, как-то передают даже рекламы. Не понял. Ты о ком сейчас? Они же устанавливают там рекламы. Рекламные щиты на фасадах зданий? Да. Принято. Штурман. Авиалайнера, да. Летчик. Пилота называли, а летчик — это синоним. Крановщик. Башенного крана, да. Воздушная гимнастка. В цирке, ну да, принято. Парашютист. Да, есть парашютисты-профессионалы. Солдат ВДВ. Служащий по контракту, верно. Высотники. Строители-высотники, ну хорошо, приму. Канатоходец. Есть такая цирковая профессия, Электрики. которые тянут линии электропередач. Маляр. Он работает над землей? Да, на лестнице и красит потолки. Согласен, принят ответ. Человек, который моет окна. Да, есть такие верхолазы, мойщики окон высотных зданий. Вылетаю. Парашютист. Уже называли. Капитан воздушного шара. Да, может быть профессионалом. Стоп! Игра шла на равных, и экипажу звездолета «Ветер, море» удалось сохранить одну единственную единицу зарядки. Друзья, в самом начале раунда я не принял ответ «дельтапланерист». Поясню свое решение. Дельтапланом пользуются люди различных профессий. Это может быть и егерь, осматривающий лес, и агроном, и орнитолог, и лесник. Я предложил Дмитрию уточнить, но он вместо этого дал другой ответ – акробат. И это его право. А нас ждет 3-й раунд. Друзья, в Парижском музее Орсе находится богатейшая коллекция картин импрессионистов. Там же есть несколько залов, где выставлены предметы мебели того времени. Очень интересная экспозиция, уверяю вас. Будет возможность посетить и не пожалеете. Есть музей мебели и в Москве. Вы, наверное, уже догадались, что речь в 3-м раунде пойдет о мебели. Ее предметы нам и предстоит перечислять. Уверен, с этим заданием вы легко справитесь, ведь мебель окружает нас и дома, и в школе, и на работе. Итак, Яна. Парта в классе. Молодец, школьная мебель. Лавка. Стояла в каждой крестьянской избе. Стул. Конечно. Софа. Принято. Стол. Несомненно. Книжный шкаф. Все верно. Шкаф для одежды. Он же гардероб. Комод. Старинная мебель. Тумбочка. Да, прикроватная, например. Вешалка. Принято. Такая стойка, например, для пальто и шуб. Комод. Уже называли. Холодильник. Это не мебель, а бытовой электроприбор. Шкаф. Был. Шкаф для посуды. Да, его называют горкой. Диван. Диван. Принято. Кресло. Точно. Кровать. Отлично. Дальше.
Кресло. Только что было. Стул. Тоже называли. Ну что же, ребята, повторяйте одни и те же предметы мебели, а надо вспомнить новые. Стоп! Аккумулятор звездолета «Ветер моря» пуст, а экипаж «Зари» сохранил еще 28 единиц зарядки аккумулятора. Давайте подведем итоги. Экипаж звездолета «Ветер моря» сохранил одну единственную единицу зарядки. И это им удалось сделать во втором раунде. А «Заря» располагает аккумулятором с 17 единицами зарядки и аккумулятором, в котором осталось еще 28 единиц зарядки. Итого в сумме у «Зари» 45 единиц зарядки. Яна, Андрей и Юлия, не унывайте, вы тоже хорошо играли и оказали победителям достойное сопротивление. Успехов вам и удачи, пока! А нас с экипажем звездолета «Заря» ждет супер игра. Я, Большой Навигатор, объявляю начало супер игры. В ней, как всегда, честь команды отстаивает капитан. Эдуард, вот слова, которые достались тебе. Компьютер, клавиатура, мышь, принтер, сканер, монитор. Каждый из этих слов может быть ответом на тот вопрос, который ты услышишь. В твоем распоряжении 45 единиц зарядки аккумулятора. Это немного, но и немало. Давай начнем. Больше всего кнопок именно на этом. Клавиатура. Точно. Для какого устройства продаются специальные коврики? Сканер. Нет, для мыши. Какое устройство поможет ввести в компьютер текст книжной страницы, избегая набора? Клавиатура. Нет, сканер. Что похоже на телевизионный экран? Монитор. Верно. Его звали Deep Blue, и он выиграл шахматный матч у чемпиона мира Каспарова. Кто он? Компьютер. Верно. Кто такой Джерри из популярного мультфильма? Мышь. Конечно, они бывают струйными и лазерными. Принтер. Правильно. Программисты ласково называют ее Клавой. Кого? Клавиатура. Да. Стоп. Аккумулятор разрядился. Связь прервалась. Я успел задать 8 вопросов и получил правильных 6 ответов. Столько баллов и набирает экипаж «Зари». Увы, всего 1 балла не хватает ребятам, чтобы попасть на нашу доску почета. Ведь набрав 7 баллов, они заняли бы 5-ю строчку. Обидно. А лидер у нас прежний экипаж звездолета Айвенго, набравший 9 баллов. Интересно, сумеет ли кто-нибудь набрать больше? Дмитрий, Эдуард и Анастасия. На доску почета вы не попали, и все же сегодня вы победители. И я вас с этим от души поздравляю. Вы молодцы! Игру вел Большой Навигатор. Попутного всем звездного ветра и до новых встреч. Конец связи. Пока.